Это улица Шевченко перед детской больницей. Здание это. Вот я не помню никак, но явно видно, что оно старое очень. И явно видно, что это не частный дом. Может, какое-то отделение детской больницы. Может быть. Ну, это вот остановка маршрутки где уже люди выходят в детскую больницу. Вдали уже имеются девятиэтажные дома. Это часть улицы Шевченко мне не потому что я все время помню слова из песни Антона. Они мне старые, мне мне старые, этих Это уже очень старинный дом. Я даже забыл, что он вообще существует в городе. Хотя ему больше точно лет, чем мне значительно. Это улица Шевченко пошла на пересечение с улицей Мичуры. Далеке. Ну, это та же школа, только вид конкретно уже не с угла улицы Шевченко, а прямо с самой улицы Шевченко. Вот это уже все достроено. Это здание сравнительно новое, я не помню в каких оно годах построено. Знаешь, что здесь когда-то была маленькая двухэтажная длинная такая школа, которая являлась ну, филиалом 18 школы. И кажется, нет, кажется, она назвала школа номер 4. Сейчас уже трудно вспомнить. Вот такая вот панорама, скажем, громко. Это все улица Шевченко.